всем. У меня все спят еще. Так, хочу. Просто очень. Мел Храповский. Он такой классный, я его пробовала. С утра прям хочу от души. Такой гладкий. Очень-очень нежный вкус. Такая бархатная консистенция. Вкус очень мягкий.
я боюсь спугнуть эту вкуснотищу. Божественно. Туркестан. Печенька. Классно. Моя мечта осуществилась. Всем хорошего дня, удачного, успешного.